Якщо мешканці вулиць Рязанська та Тамбовська води не мають, то на вулиці Дарвіна, що в районі Слов її вдосталь. Але не в домівках, а на дорозі. За словами жителів, питна вода розливається асфальтом вже півроку. Приезжали ремонтники не один раз, раскрывают, что-то ремонтируют, и снова уезжают, и снова вода течет. Всю зиму здесь был страшный гололед. И начала потовать, приехала снова бригада, 8 человек было людей, 4 единицы техники было. Вот. Ну и смотрю, стоит один из слесарей, готовит деревянный чопик. Я на остановке стояла и говорю, что же вы будете опять чопик ставить, пора же уже как-то сделать. Он меня оскорбил. Гадкими словами. В квартирах, но ну, я на первом этаже живу, было вот как-то, ну немножко было, как бы без перебоев было, потому что первый этаж там особо не надо. А вот сегодня утром выключили воду, так самотеком, самотеком на первом этаже. Это еле-еле струечка. Бывает, что отключают, конечно. А второй, третий этаж люди без воды. Як повідомили намислов міськводоканалі, наразі у слов'янську вісім поривів. Зараз бригади ліквідовують більш складні аварії, що потребують багато часу і зусиль. Незначні пориви ліквідують згодом.